Il est 9 heures à l'INSEP et déjà les 10 gymnastes du collectif France d'EGR sont à l'entraînement. Concentration et rigueur sont de mise, puisque 3 semaines seulement les séparent des Jeux Olympiques. Cet événement, cela fait plus de 3 ans qu'elles l'attendent et qu'elles travaillent dur pour représenter la France lors de la plus emblématique compétition sportive. Et ce rêve s'est réalisé, puisqu'elles ont obtenu leur quota olympique en août dernier au championnat du monde. Au programme cette année, 2 enchaînements, un au 5 cerceaux et un au ballon ruban. Manel Inao, ancienne capitaine de l'ensemble, nous explique la stratégie de cette année. Cette année, du coup, en termes de composition, on est grave plus orienté sur quelque chose de beaucoup plus Frenchy. Donc pour les JO, tout le monde va applaudir, ça sera dans le thème et tout, vu que c'est en plus à Paris. Les enchaînements sont beaucoup plus compliqués, d'une part parce que ça va beaucoup plus vite, tous les éléments sont méga plus rapides, il n'y a plus le temps de respirer, on court un peu partout, mais tout est maîtrisé bien sûr. Des compositions plus Frenchy que jamais, Johnny Hallyday au 5 cerceaux contre le French Cancan à l'engin mixte. Почему эти музыки мы выбрали? Да, это очень важный вопрос, потому что Олимпийские игры – это, конечно, очень специальное соревнование. Когда я послушала музыку Джонни Hallyday, это был почти сразу, когда мы приехали, я уже задумывалась о музыке на Олимпийские игры, то мне показалось, что это будет нравиться всем. Джонни Hallyday очень известен здесь, но на международной арене не все знакомы с творчеством, с его творчеством. Поэтому, конечно, были сомнения. Но когда мы показали обручи именно с этой музыкой, то все сказали, что упражнение прекрасное, то есть всем понравилось. И потом вторая задача была, как же нам взять второе упражнение, чтобы оно чем-то отличалось. Я хотела немножко больше тогда несерьезное, а танцевальное, но в то же время, чтобы это было как-то связано со страной. Поэтому именно мюзикл «Мулен Руж» и «Канкан», то это будет очень интересно и именно для французской публики, и для всего мира. Anya, elle s'est bien pris. Le point fort du ruban, c'est la French Cancan. C'est vraiment le moment où on kiffe toutes, vraiment on est là. Même les autres pays, par exemple, quand on est en World Cup et tout, ils sont à fond avec nous en train d'applaudir sur la musique. Donc ça nous donne grave de la motivation, on trouve ça super cool. Вот теперь, конечно, очень важно сделать эти упражнения, показать характер этих упражнений. Но пока что на международной арене, в общем-то, неплохо мы выступали этот год. Девочки стали сильнее. Конечно, это очень важно. Единственное, что было, что немножко были травмы. И мы не смогли полностью каждое соревнование выступать тем же составом. То есть немножко это нас как бы выводит из строя. Ainoa, Célia, Losea, Manel et Justine sont les 5 gymnastes de l'équipe titulaire qui passeront au jeu. Mais à côté d'elles, s'entraîne une équipe remplaçante, exécutant le même enchaînement, le même travail. Pourtant, elles ne feront pas les jeux. Во-вторых, всегда, кроме основной команды, вот как и здесь, мы попросили еще иметь запас, то есть какие-то девочки, которые готовятся для будущего. То есть они младший возраст, но когда заканчивают одна команда, может быть продолжение именно другой команды. Une réserve et un vivier pour le futur, mais n'est-ce pas difficile pour ces gymnastes d'avoir ce rôle ? Je sais que c'est dur pour notre équipe parce qu'elles sortent pas. Mais par exemple, ça peut donner aussi. Par exemple, moi j'ai été blessée, ça c'est un bon exemple. Éléonore elle a été blessée, Emma aussi. Et il y en a 3 qui sont rentrées comme ça. Célia elle est rentrée, donc ça peut donner aussi de l'espoir aux filles et de la motivation pour pouvoir dire c'est possible, on peut faire des Coupes du Monde.
Мы сначала не могли поставить максимальную трудность, потому что для этого нужна подготовка. Но я девочками очень довольна, потому что мы шли действительно шагом за шагом, меняли, усложняли упражнения, и все-таки мы пришли к тому, что даже я сама не могла ожидать действительно, что мы сможем реализовать такую сложность упражнений. Et cette réussite, on la doit notamment à ce duo d'entraîneurs inséparables depuis bientôt 20 ans. Anna Baranova, d'origine biélorusse, et Sarah Bayon, ancienne gymnaste de l'ensemble espagnol, avaient déjà fait leurs preuves avec l'équipe nationale d'Espagne, vice-championne olympique. Конечно, 2 тренера для группового – это прекрасно, и большинство стран работают именно 2 тренера, это очень важно. Я начала в сборной команде Испании в 2004 году. Я хотела именно иметь еще, кто будет со мной работать. В это время Сара заканчивала свой университет спортивный, и я предложила ей попробовать со мной работать. Это, я считаю, большой успех, потому что именно 2 тренера, как я сказала, и нужно иногда посоветовать. Ahora no estamos en competición. Yo quiero que termines bien, fini bien, y tú avance bien. Y bueno, todos estos años pues nos hemos ido conociendo, yo he ido aprendiendo evidentemente muchísimo de ella, toda su experiencia y todo lo que ha trabajado en este deporte. Y bueno, tantos años juntas ya nos conocemos perfectamente, que al final trabajamos como si fuésemos una. Y évidemment la respeto muchísimo. Et cette organisation fonctionne. À en voir la médaille d'argent obtenue par les filles au ruban ballon le week-end dernier à Cluj-Napoca pour leur dernière compétition de la saison. De quoi miser de beaux espoirs sur les Jeux. Самое важное сейчас – это именно стабильность. А стабильность – это еще и иногда бывает волнение сильное. Это то, что нужно преодолеть все вместе. То есть не только техническая подготовка, и техническая подготовка, и, конечно, как девочки себя чувствуют на ковре, это у всех будет волнение, потому что все захотят иметь лучший результат. И, конечно, потом кто справится, кто сможет именно пройти этот путь и сделать меньше ошибок. Но место очень трудно планировать на Олимпийских играх. Я хочу сказать, что я не могу сказать, я хочу быть первой. Понимаете? Ну, так может сказать любая команда. Конечно, команды сейчас очень усилились все стали лучше, то есть очень большая конкуренция именно в групповом упражнении. Наш труд зависит от очень многих факторов, конечно. Но самое главное, что мы будем очень рады, если нам удастся именно сделать наше упражнение без ошибок. Конечно, всегда идти вперед и сделать что-то лучше, что мы можем, и стремиться к медали, это самая главная цель. Moi, personnellement, je me sens plus sereine au ruban, mais en même temps, le cerceau, à l'entraînement, il passe plus facilement. Voilà. Mais le ruban est plus facile à faire en compétition, ce qui est assez étrange. On est bien à l'entraînement, franchement, on est confiante, on n'a pas envie d'être au pied du podium à Paris, donc on vise une médaille. Médaille ou non, les Françaises marqueront l'histoire, car ce sera la 3e fois que la France participera aux Jeux Olympiques en ensemble, qui plus est cette fois chez elle, le 9 et 10 août, à Paris.